Вот, всем привет! Сегодня у нас 30 ноября, последний день осени. Выбрался на рыбалочку на Псел. Буду начинать с того места, где я в прошлый раз закончил, на Хамино, возле земснаряда. И буду плыть в сторону Сум, где-то до Тополи или даже до Барновского моста. В общем, где-то в том районе буду заканчивать. Сейчас вот иду через лесок с кравчучечкой. Димончик меня подвез на машине до земснаряда. Кстати, Димон, если ты смотришь это видео, большое тебе спасибо, что подкинул. Тут через лесок дорога такая не очень, так что лучше не рисковать, не ехать, чтобы потом машину не толкать, с грязюки не выпихивать. В общем, сейчас вот уже подхожу к Пслу. Есть проблемка такая, не знаю, как выплывать. Вот, смотрите, лед. Тут затишок такой и стоит лед. И я думаю, вот это по всем затишкам сейчас на Псле вот такая корочка ледовая. Конечно, рыбалочка будет сегодня такая не особо комфортная, я думаю. Ну, посмотрим. Все, друзья, всем приятного просмотра. Буду сейчас качать лодку и выплывать. Что, друзья, вот уже лодочку накачал, спиннинг собрал. Сейчас буду выплывать. Сейчас где-то 9 часов. Особо не спешил, честно говоря, так как не вижу смысла осенью, тем более поздней осенью, рано выплывать. Поклевки в основном где-то часов с 10 начинаются, даже с 11, вот так вот. Так что сейчас буду спокойненько плыть и рыбачить. Да, друзья, погодка сегодня такая классная. Вчера целый день дождь шел, и сегодня целую ночь тоже дождь шел. И вот как раз к утру закончился, и такой штиль на воде, вообще классно, ветра нету. Ну что, друзья, первые забросы поставил я сами кума. Буду с него начинать, а там дальше будет видно, как пойдет. Первый заброс сделан, поклевок нет. Продолжаем дальше. Хотя я не особо, конечно, надеялся на поклевочку, но все же. О! Вот это да, друзья, конечно. Хохма, ни разу у меня такого не было, честно говоря. Не знаю, как это походу, когда я закинул на лед, воблер упал как раз на лопатку. И смотрите, лопатка отломалась. Конечно, обидно. Не знаю, можно починить воблер или нет. Кто в курсе, пожалуйста, напишите в комментариях. Можно что-то сделать, как-то вклеить лопатку или заменить ее. Ну, я думаю, вряд ли, конечно, что-то получится. Да, видно.
Вот насколько от берега лед замерз. Вот начинается кромка. Такой хороший лед. Там возле берега еще, я думаю, сильнее. Да, плохо, конечно. Так, друзья, сейчас хочу поставить вот такой воблерок. Rapala X-Rap. Десяточка. Еще его не разловил никак. Сильно такой упористый, конечно. Но не хочет пока на него щучка клевать. Уже сколько рыбалок его кидаю. Ну, все как-то безуспешно. Да, бывает и такое. Когда цепляешься резким рывком, воблер вылетает прям в тебя. Конечно, опасно. Крючок зацепился об курточку. Главное прикрыть лицо в этот момент. Там. Что ж там такое? Что, поклевка? Ух ты! Да, поклевочка. Вообще неожиданно. Взяла без поклевки. Такая вроде неплохая щучка. Разловил я наконец-то. Перчатку снять, чтобы не мочить. Да, вот, ждал я ее, поклевочку эту. Долго, вот она. О, щучка неплохая, друзья. Килушка, я думаю, есть. Наконец-то я разловил этот воблерок. Rapala X-Rap. Десяточка. Давно он у меня же уже в коробке лежит. Никак не могу разловить. Вот и разловил. Такая щучка. Так, сейчас взвешу, интересно. Ну, килушка, я думаю, есть по-любому. Взяла, конечно, так вообще неожиданно, без поклевки. Я думал, зацеп. А потом так клац и есть. Начало что-то дергаться. Кило 130 пойдет. Так, друзья, решила трошки подобедать. Сейчас 12 часов. Как раз тут такие места пошли. Широкие и мелкие, много травы.
Сейчас пока буду проплывать, трошки перекушу. Это как раз лагерь. Я проплываю сейчас лагерь. Если не ошибаюсь, Ровесник он называется. Сейчас подобедаем трошки. Опа, оливьешечка. Ну, приятного всем аппетита. Ну что, народ, буду заканчивать уже рыбалочку на сегодня. Подплываю вот уже к Барановскому мосту. Скоро отец должен приехать на машине, заберет меня домой. В принципе, рыбалка, как обычно, трудовая получилась. Всего лишь одна рыба. Ну, рыба неплохая, кило 200. Я в целом доволен рыбалочкой. Ну, доволен тем, что воблер разловил, который давно уже лежит в коробке и не мог его разловить. Ну и была печальная ситуация с воблером Усами Кума. Поломалась лопатка на этом воблере. Закидывал под берег, а под берегом оказался лед. И неудачно приземлился воблер как раз на лопатку, и отломилась лопатка. В общем, такая вот получилась рыбалочка. Все, друзья, всем спасибо, кто досмотрел до конца это видео. До новых встреч. Пока.